про Есенина. Пой же, пой на проклятой гитаре, пальцы пляшут твои в полукруг, захлебнуться бы в этом угаре, мой последний единственный друг. Не гляди на ее запястья, из плечей ее льющийся шелк. Я искал в этой женщине счастье, а нечаянно гибель нашел. Я не знал, что любовь – зараза, я не знал, что любовь – чума. Подошла и прищуренным глазом хулигана свела с ума. Пой, мой друг, навевай мне снова нашу прежнюю буйную рань. Пусть целует она другого, молодая красивая дрянь. Ах, постой, я ее не ругаю, ах, постой, я ее не кляну. Дай тебе, про себя я сыграю под басовую эту струну. Льется дней моих розовый купол, сердце снов золотых с ума. Много девушек я перещупал, много женщин в углах прижимал. Да, есть горькая правда земли. Подсмотрел я ребяческим оком, лижут в очередь кобели, истекающую соку соком. Так чего ж мне ее ревновать? Так чего ж мне болеть такому? Наша жизнь простыня да кровать, наша жизнь поцелуй да омут. Пой же, пой в раковом размахе, этих рук роковая беда. Только знаешь, пошли их нахер. Не умру я, мой друг, никогда. Гениальный Есенин, рязанский величайший поэт, который погиб, как считается, в 1925 году. Его гениальность, его широка таланта, я думаю, еще многими до конца не осознанно и не познано. Поэтому призываю вас читать стихи Сергея Есенина. До новых встреч. Спасибо за внимание.